летят, не соревнуясь, птицы на безразличной высоте, и только мне дано стремиться от старта к финишной черте. Они летят, беспечно кружат, взлетая порознь, не впопад, они крылами не нарушат того, над чем они летят. На небосводе неделимом нет верст, есть взмахи птичьих крыл, и расплывающимся дымом костер его не разделил. И потому в пустом парении, пересекая небосклон в своем спортивном оперении, любая птица — чемпион. Не в голубом, а на зеленом, где вдоль судьбы стоят столбы, мне не дано быть чемпионом без окрыляющей борьбы. И пусть победно мчатся птицы, но лишь во мне давно возник, чтоб нескончаемо продлиться соперничество, страстный миг. Я утомляющимся нервам запаса сил не дам сберечь. Я должен первым, самым первым черту любую пересечь. Пусть я не выиграл ни разу, но худший спринтер и игрок, я должен верить, эту трассу я лучше пробежать не мог. И поражением я доволен, когда в запасе нету сил. Я все на свете делать волен, когда себя я победил.